Большинству людей во время прогулок по пляжу попадаются ракушки, камни или обычный мусор, но находки этого парня всегда очень интересны. Некоторым из них самое место в каком-нибудь музее. К сожалению, по законам Новой Англии, США, редитор не мог оставить находку себе, даже если бы у него было место для хранения чего-то подобного. Собирать кости охраняемых морских млекопитающих незаконно, нам это было хорошо известно. Поэтому я и мои приятели связались с местными властями, которые забрали кость в соответствии с федеральным разрешением от Национального управления океанических и атмосферных исследований. Теперь кость будет выставлена на всеобщее обозрение в качестве наглядного пособия. Считаю, что это победа. Ведь теперь она не исчезнет в океане, написал пользователь Reddit. Дети нашли останки ихтиозавра на острове Русский. Окаменелые останки доисторического существа нашли в одной из бухт на острове Русский, вблизи Владивостока. По мнению ученых, породы сохранили фрагменты скелета ихтиозавра, жившего более 200 миллионов лет назад. Редкая находка на счету детворы из отряда «Сирены». О ней сообщил Facebook образовательный проект «Наука в путешествии». Приморье. Эти доисторические рептилии обитали вблизи острова Русский около 247 миллионов лет назад. Чтобы разгадать загадку до конца, энтузиасты изучения родного края обратились к ученым. Оказалось, что части найденного скелета действительно принадлежат никому иному, как ихтиозавру. Это подтвердили в Государственном Дарвиновском музее Москвы и Санкт-Петербургском государственном университете. Палеонтологи отметили, что подобные находки для Дальнего Востока являются большой редкостью. Дети действительно обнаружили очень ценный образец. По словам палеонтолога Юрия Болоцкого, на острове Русском однажды уже находили останки ихтиозавра. Но в Приморье ранее встречались лишь разрозненные фрагменты скелетов. Этот же довольно полный. Кроме того, часть его остается в породе, что дает надежды на большее. Материал надо препарировать, и может быть там окажется самая важная часть скелета — череп. Но голову могли ему оторвать еще 220 миллионов лет назад, цитирует слова ученого РИА Новости. Ихтиозавры, судя по всему, напоминали современных дельфинов и касаток. Они имели удлиненную морду, мощные плавники и огромные глаза, что говорит о ночном образе жизни. Эти древние рептилии отличались живорождением и накапливали подкожный жир, как теплокровные животные. Окрас ихтиозавров представлял собой своеобразную светомаскировку, темная верхняя часть туловища и светлая нижняя, как у боевых самолетов или нынешних касаток и дельфинов. В длину доисторические животные иногда достигали 23 метров, хотя в среднем были намного меньше от 2 до 4 метров. Причиной вымирания ихтиозавров ученые считают глобальное потепление в середине мелового периода. Оно вызвало сокращение количества кислорода в водах океанов. Не все смогли приспособиться к новым условиям. Недавно данные, полученные при изучении морских раковин из Антарктики, подтвердили, что Земля подверглась климатическим изменениям еще до столкновения с астероидом, уничтожившим динозавров. Кстати, вполне возможно, что вскоре нашей планете вновь предстоит пережить нечто подобное. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного, а также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете по поводу этой истории.